Всем привет! Сегодня в видеоуроке разберем массаж спины, последовательность работы, какие есть особенности и какие есть нюансы. Потому как массаж спины это одна из самых, скажем так, востребованных зон в массаже. Потому как массаж спины чаще всего пользуется спросом из-за своей актуальности. Давайте начинать. Итак, располагаем человека таким образом на кушетке. Важно, чтобы человеку было удобно лежать, чтобы вам удобно было выполнять приемы массажа в данной позе. Голову можно положить на бок. Так, удобнее? Угу. Нижнюю часть тела накрываем покрывалом или простынью. Спускаем простынь до верхней трети ягодиц. Для того, чтобы нам открыть область подвздошного гребня и проработать место прикрепления ягодичных мышц. Белье можно убирать совсем, либо расстегнуть. Руки располагаем вниз вдоль тела, либо вперед свешиваем с кушетки, как человеку удобно. Наносим масло на руки. Первый контакт. И начинаем с приемов поглаживания. Используем приемы классического массажа. Легкие поверхностные поглаживания одновременно или попеременно. Распределяем масло по рабочей поверхности. Одновременно диагностируем ткани, состояние тканей. Смотрим мышечный тонус, поверхность кожи и так далее. После этого переходим на поясничный отдел и выполняем приемы поглаживания и выжимания. Выжимаем в данном случае к паховым лимфоузлам и к животу. Все, что ниже средней поясничной линии области пупка, выжимаем к паху по направлению лимфотока. Выжимания попеременные, либо одновременные. Также можно добавлять обхватывающее выжимание в направлении подмышечных лимфоузлов. Изначально работаем только с поясничным отделом до 12 пары ребер. Идем от больших отделов позвоночника к меньшим. После того, как мы выполнили приемы выжимания, переходим на приемы растирания. Здесь можно использовать плоскостное растирание, либо растирание ребром ладони, пиление так называемое. Прорабатываем зону крестца, область подвздошного гребня. Работаем проекции квадратной мышцы по паравертебральным линиям. Разогреваем ткани, улучшаем кровообращение, воздействуем на данный момент на поверхностный слой мышц. Можно выполнять одной рукой плоскостное растирание. И после растирания мы переходим к более глубоким движениям, к приемам разминания. Используем S-образное разминание. Работаем на уровне мышц, не только кожи и подкожно-жировой клетчатки. То есть захватываем полностью. Важно, чтобы между ладонью и рабочей поверхностью не было никакого зазора. То есть работаем очень плотно. Между приемами делаем поглаживание. И используем прием надавливания. Основанием ладони нажимаем на паравертебральные мышцы. Это наиболее глубокий прием, который позволяет повоздействовать на более глубокие слои мышц. Проходим по паравертебральным линиям и уходим в проекцию подвздошного гребня. Воздействуем на место крепления ягодичных мышц. Поглаживаем. Можно добавить еще раз S-образное разминание.
Поглаживаем. Добавляем воздействие на квадратную мышцу. Тем же приемом S-образного обхватываем паравертебральные мышцы и вот таким образом разминаем, прорабатываем более глубокие слои. Мышцы разгибатели позвоночника. Погладили. Также можно добавить гребнеобразное разминание средними фалангами пальцев, также в проекции подвздошного гребня, кругообразными движениями мы выполняем такой прием разминания. Погладили. Сделаем еще раз надавливание. Не забываем приемы чередовать. Глубокое поглаживание или выжимание. И еще раз на квадратную мышцу воздействуем. Также можно добавить прием растягивания, захватывая полностью ткань и немножко растягиваем по боковой поверхности и на уровне квадратной мышцы. Погладили. И аналогичную работу выполняем по второй стороне. После того, как мы проработали поясничный отдел, мы закрываем рабочую поверхность, чтобы она не остывала, и перемещаемся выше на грудной отдел. Аналогичными движениями распределяем масло по рабочей поверхности, делаем поглаживание, глубокое поглаживание. Здесь в данном случае мы движение направляем к подмышечным лимфоузлам и к подключичным по верхней части, по надплечьям. Работаем до 7-го шейного позвонка, то есть от 12-й пары ребер до 7-го шейного. Вот эту зону прорабатываем сначала с одной стороны, после со второй стороны. После поглаживаний и выжимания у нас идет прием растирания. Здесь лучше использовать плоскостное, так как зона большая и пятно контакта будет больше, и, естественно, и ваши приемы будут эффективнее. Область паравертебральных мышц проходим, подключаем и вторую сторону сразу. Поглаживаем и переходим на разминание. Опять же S-образные. Если зона большая, можно пройти сначала область паравертебральных мышц вдоль позвоночника и затем по второй линии пройти на боковую поверхность, поработать с широчайшей мышцой. Прием поглаживания выполняем после каждого движения. Прием надавливания делаем вдоль позвоночника, не нажимая на костные выступы. Работаем только
с мягкими тканями, только с мышцами. Лучше использовать вес тела, то есть через прямую руку с переносом веса выполнять движение. Также можно добавить гребнеобразные движения, выжимания, гребнеобразные разминания. Снова повторяем S-образное разминание. Растягивание. Прием сдвигания подушечками 4. Основанием ладони упираясь на ближнюю сторону, подушечками 4 пальцев упираемся на противоположную сторону и воздействуем на паравертебральные мышцы вот таким вот образом. Сдвигаем от позвоночника их. И тем самым есть возможность проработать более глубокие слои мышц. Не забываем поглаживать. И дополнительно можно подушечкой большого пальца проработать для того, чтобы взять более глубокие слои мышц. Не больно? Или больно? Не забываем постепенно заглублять движение. То есть сначала мы работаем на уровне поверхностных мышц и постепенно используем более глубокие приемы воздействия для того, чтобы проработать нижние слои мышц. Чередуя эти движения, мы работаем с грудным отделом спины. Далее переходим на вторую сторону и делаем аналогичные движения. После того, как вы закончили работать с грудным отделом позвоночника, мы для того, чтобы проработать более глубокие мышцы под лопаткой, которые нет возможности захватить, да, когда человек лежит в такой позиции, мы делаем вот следующий прием. Кладем ручку в поясничный лордоз, очень аккуратно опускаем локоть на кушетку, просим человека расслабиться, не сопротивляться, подкладываем одну ручку под плечевой сустав, локоть опускаем, при этом лопаточка у нас открывается, расслабляйтесь. И ребром пальца указательного второй рукой делаем вот такие разминания, тем самым воздействуем на мышцы под лопаткой. Не нужно стараться очень сильно сдвинуть лопатку, работаем очень аккуратно. После чего беремся за плечо второй рукой и кругообразными движениями мобилизуем сустав для того, чтобы улучшить его подвижность. В одну сторону кругообразные движения и аналогичные движения во вторую сторону. При этом человека просим расслабиться и не сопротивляться. То есть выполняем пассивные движения в суставе. Вот. Далее очень аккуратно выпрямляем ручку. Прикрываем грудной отдел и переходим на воротниковую зону и шею. Просим человека положить ручки под лоб, либо опустить вниз. И если у вас кушетка оборудована отверстием, то мы кладем человека лицом в отверстие для того, чтобы равномерно распределить верхнюю порцию трапециевидной мышцы и полноценно проработать. Обязательно человеку должно быть удобно.
Начинаем с аналогичных движений поглаживания. Движения направлены у нас к подключичным лимфоузлам. Работаем сначала с надплечьями, а потом поднимаемся уже на шею. Здесь у нас поглаживание, выжимание к подключичным лимфоузлам, растирание. Можно использовать плоскостные, одной рукой зона маленькая, либо можно использовать пиление. После растирания делаем поглаживание и переходим на разминание. Разминаем мы S-образным движением, начиная с надплечий и поднимаемся вверх на шею. При этом меняя амплитуду, то есть на нижней части мы работаем всей ладонью, захватывая полностью. На верхней части, поднимаясь, мы переходим на 3 пальчика буквально. Такие щипцеобразные движения. Работаем по одной стороне позвоночника, то есть по боковой поверхности шеи. Стараемся не щипать, а именно разминать, скручивать складочку из кожи и мышц. С одной стороны сделали, погладили. Аналогичное движение выполняем со второй стороны. После этого переходим на обхватывающее разминание шеи. Работаем только по шее. Поднимаемся на волосистую часть до затылочного бугра. Аккуратно с волосами. Можно использовать шапочку, либо очень аккуратно их сдвигайте, но старайтесь не тянуть. Работаем вклеенно, то есть без зазора между ладонью и шеей. И тщательно разминаем мышцы шеи. На этом приеме можно сделать акцент и хорошенько проработать мышцы шеи, потому как они очень часто спазмированы и напряжены. Сделали, дальше переходим к изголовью и делаем поглаживание. Можно использовать тыльную часть ладони. И подушечками большого пальца проходим вдоль остистых отростков позвоночника. Также от затылочного бугра до 7-го шейного. Таким вот образом разминаем. Погладили. После этого заглубляемся еще, делаем гребнеобразные разминания, такие крабики средними фалангами пальцев. Мы делаем кругообразные движения, обхватывая шею при этом с двух сторон. Ориентируемся, но на ощущения человека, чтобы не было болезненных ощущений. Нормально? Не больно? И разминаем мышцы шеи и верхнюю порцию трапециевидной мышцы. Доходим до надплечий. После этого поглаживания. Можно добавить работу большого пальца по надплечью. Размять хорошенько трапециевидную мышцу. Дальше ребром ладони. Погладили. И в конце завершаем все общим поглаживанием по всей поверхности спины и приемами вибрации. Используем рубление, то есть ребром ладони, пальцы разомкнуты, и во время удара у нас пальчики смыкаются. И проходим по грудному отделу. Очень аккуратно 12-я пара ребер, ниже не стукаем в область почек.
Также можно использовать приемы поколачивания кулачком под 45 градусов. Этот прием очень полезен для органов дыхания. После прерывистой вибрации используем непрерывистую вибрацию. И обязательно после вибрации используем еще раз поглаживание, для того, чтобы успокоить кожу. Закрываем. Просим человека полежать минут 10 и, не торопясь, потихонечку подниматься. Общее время работы составляет 30 минут, то есть по отделам. Сначала 10 минут поясничный отдел, 10 минут грудной отдел и примерно 10 минут шейно-воротниковая зона. Если это видео было для вас полезным, напишите комментарий, поставьте лайк. Ну и увидимся на курсах массажа в школе Контур. Всем пока!